Я переселенец с Херсона, после смерти жены осталось трое детей, приехали сюда в Кривой Рог в 23-м году. Живем дети, в Херсоне у меня взорвали квартиру, похоронил отца, похоронил жену, забрали машину, ну ничего не осталось. Осталась тут вот машина, которая была. Познакомилась с девочкой, которая работала в 114-м лицее. Она не выжила. Осколки попали, два осколка ее Сегодня у старшего сына день рождения. Ему 12 лет. Мы ездили, скуплялись. Только заезжаем во двор, сильный взрыв. Я, говорю, я нагнулся, а жена не успела. И она начала кричать, мне же в грудь ждет, неплохо. А я смотрю, она уже бледная. Ну... Когда вы значили скорую звонить, скорая приехала через 20 минут где-то. уже ее спасти нельзя. два осколка в груди. У нее кровь лилась. Мы звонили скорую. я орал, люди орали, позовите скорую. Сказали, возле Крауса скорая стоит, сюда не заезжает. Ну, если бы было бы как бы это все быстро сразу, наверное, спасли бы ее.